Радіації на людину сьогодні продовжимо розмову про радіацію та техногенне випромінювання у рамках проєкту з радіаційної обізнаності Крок до безпеки, який реалізується Чорнобильським інститутом досліджень і розвитку у Дніпропетровській області. З керівником проєкту Оленою Сальник. Ми вже говорили про передумови виникнення та реалізації кампанії з радіаційної обізнаності. Нагадаємо, цей проект пілотний в нашій області. Його задача стимулювати нас з вами повідомляти про на. Явність джерел іонізуючого випромінювання і допомагати таким чином очистити наше довкілля від радіаційно небезпечних предметів сьогодні. Поговоримо якраз про вплив техногенного випромінювання на живі організми та довкілля. Про наші кроки до нашої з вами безпеки подискутуємо з професором завідувачкою кафедри екології Дніпровського аграрно-економічного університету Валентиною Чорною. Вітаю вас, пані Валентина Іванівна, у студії Граний. Доброго вечора. Доброго вечора. Я скажу відверто, що я пишаюся цією зустрічю з вами у нашій студії на 34-му телеканалі, тому що Валентину Іванівну сьогодні добре знають не тільки на Дніпропетровщині, а й далеко за її межами, і не тільки як еколога, а ще й як медика, тому що Валентина Іванівна, біохімік, і саме вона досліджувала дію іонізуючого випромінювання. На живі організми. Давайте про все по порядку. Валентинчука Іванівна, розповідайте, будь ласка, чому у вас зацікавив проєкт Крок до безпеки? По-первых, це актуальний соціальний проєкт. І на сьогоднішній день актуальність действия радіації не снизилась, а наоборот, повисилась, потому що появляются совершенно вот именно в этой программе мы столкнулись с тем, что эти источники ионизирующих излучений могут быть в самых необычных местах и население должно знать, как себя вести в этой ситуации и чем это грозит здоровью человека. Я хочу обратить внимание, что очень часто на таких предметах есть знак радиационной... Небезпеки, О той трикутничок, на який варто часто звертати увагу на предметах, які можливо вам зовсім не зрозуміли на жовтому фоні. Красний трикутник, так це знак радіації. ете. сразу говорит о том, что это, это опасность. Опасно и не просто опасно, а опасно для жизни. Я, например, вот, занималась изучением еще кандидатской диссертации, действием ионизирующих излучений на центральную нервную систему. Дозы были облучения летальные, надлетальные, и, в общем-то, даже мы наблюдали смерть под лучом. То есть тогда вот вся наука во всем мире занималась летальными дозами, потому что курировалась наша тема Академии наук в свое время СССР. Вот. и все занимались, все занимались ученые изучением механизмов действия ионизирующих излучений в летальных и надлетальных дозах. Были цілі інститути, которые розробляли радіопротектори опять таки при действии вот, вот смертельних доз радіації. Тобто Валентинковані цей проєкт вас зацікавив з соціальної точки зору з наукової, наукової обов'язково. Докторська я вже займалась радіоекологією. Тобто мене зацікавив вопрос міграції радіонуклідів к э, в почве. как они из почвы попадают в растения, а уже эти растения, их судьба может быть и двоякая. Эти растения могут непосредственно попадать на стол людям, да, и также скот съедает эти растения, и потом в мясе, молоке, особенно цезий, они к нам в организм могут поступать только из мяса и молока. Валентиночка Ивановна, скажите, пожалуйста, джерела, ионизующего вы променю, про которые идет речь, Мова у рамках кампанії з радіаційної обізнаності це пристрої. Ну, пристрої або прилади з містом радіоактивних елементів. Вони можуть виглядати по різному. Ми вже частково побачили, як вони можуть виглядати і де вони можуть знаходитись. Ми також з вами будемо говорити сьогодні про це. Все, що ми бачимо, це захисна оболонка. Зрозуміло, оці всі предмети. Неже цього замало, аби вберегтися від оцього опромінення оці оболонки оцих предметів. Да, надо тут немножко знать, конечно, и ну, азы радиобиологии. Дело в том, что ионизирующая радиация, она бывает корпускулярного происхождения и электромагнитного. Так вот, электромагнитное излучение, это гамма, это рентгеновское излучение, для него нет преград. Ни металл, который, или кожу, в котором это ионизирующее излучение помещено, значит, проникает, она и человеческое тело пронизывает насквозь. Поэтому вот так сказать, что можно одеть свинцовые рукавицы, и вы будете в... Нет, этого сказать нельзя. Даже 5-сантиметровый слой свинца проникает вот эта ионизирующая радиация. И все и вся, ну, в общем, механизм повреждающего действия заключен именно в этом слове. Ионизирующее излучение. Есть неионизирующее излучение, менее опасное. А ионизирующее – то, что при прохождении через объект вот эта радиация проводит ионизацию атомов и молекул. И уже потом, как снежный ком, все это валится в организме и вызывает патологические изменения. А какая потужность есть безопасная? Вопрос интересный, но э, дело в том, что все, э, весь мир, растительный, животный, развивался под действием космической радиации, да? вот. И у нас как бы э, даже считается, что вот этот космическая радиация, она является естественным мутагеном, вызывает мутагенез и формообразование. Но в наше время я бы сказала, что нет беспечного, да. Кроме вот все, что выше природного, радиа... природного радиационного фона, все является опасным, опасным для жизни, да, опасным для жизни. В зависимости от степени и от мощности облучения, значит, могут быть разные патологические изменения. Это может быть и как последствия, и канцерогенез. І лучові болезні різної форми. Чимало різних захворювань викликають так, да. оці uh -huh. небезпечні іонізуючі унізуючі Валентина Валентинувань, скажіть, будь ласка, давайте роз'яснимо нашим глядачам, а що ж таке природний той самий фон? Природний радіаційний фон. Ну, во-первых, надо сказать, что природные источники ионизирующих излучений, они создают мощное или такое достаточно постоянное радиационное поле Земли. Природный радиационный фон – это уровень ионизирующих излучений на поверхности Земли и в приземном слое атмосферы, который формируется за счет излучений, природных радионуклидов, ну и космических излучений. Природные, при, природные радионуклиды, те, которые находятся в земле. Скажите, пожалуйста, коросмикопалы не до этого имеют отношения? Безусловно. Когда добываются, допустим, калийные удобрения, то в них обязательно присутствует изотоп калий-40, это такой радионуклид у которого период полураспада 10 девятой степени лет 10 девятой степени лет кроме того фосфорные удобрения которые добываются из земли значит там присутствует уран 238 но мы все знаем что уран это есть мощный природный радионуклид Скажи, пожалуйста, наследки Чернобыльской катастрофы також имеют отношение до того, что находится сегодня, в том числе в водоемах, в нашей земле и так далее? Все, что после Чернобыля осталось и в земле, в воздухе, и в воде, это техногенного происхождения. К ним относятся радиостронцы и радиоцезии. Это радионуклиды Техно, техногенного происхождения. И э, прошло уже после чернобыльской катастрофы более 30, 34 года, э, но при этом опасность заражения еще сохраняется. Я имею в виду э, почву почву ту, которая плодородная почва, которая находится в сельском хозяйстве, которая и на сегодняшний день эксплуатируется, но, конечно, время работает на, на нас. Период полураспада Тронца и цезия 29-30 лет, но угу. это период полураспада. Не полного пол... Половина радионуклидов за этот период распадается. И кроме того, для грунта, для почвы характерно то, что существует миграция. вот с дождем, снегом они уходят вглубь почвы. Вот. И в зависимости от этого, значит, сейчас уже наука много, радиоэкология много изучила по коэффициентам перехода радионуклидов из почвы в растение и где они в растении располагаются, чем дальше в растении от корня до э, по стеблю, тем меньше уменьшается количество радионуклидов. Это уже установленные такие факты. Но э, при, мы вот вместе с Институтом охороны грунтов которые в Днепропетровской области мониторили 29 земельных участков э, сельскохозяйственных и изучали накопление содержания в почве радиостронция, радиоцезия в, зер... в пшенице, в соломе и в, э, в самом зерне пшеницы, потому что Время идет, земля не может столько не, не, не отдавать свое плодородие, поэтому, в общем-то, ну я хочу сказать, что результаты, которые мы получили, они очень обнадеживающие. Значит, у нас нет превышения гранично допустимых концентраций. Значит, в почве были вначале, но сейчас уже и почва немножко оздоровилась тем, что ушли радио. Нукліди вглубь і пройшов розпад, і їх привращення в інші елементи, це особливість радіації. Отже, час таки працює на нас, дякувати Богові. Скажіть, будь ласка, давайте повернемося до е, тих небезпечних предметів, які е, ми можемо зустрічати. Не, вони не стосуються Чорнобильської трагедії, ті предмети, які також мають іонізуюче випромінювання. Тобто, щоб отримати оце випромінювання чи зазнати впливу техногенної радіації, потрібно безпосередньо контактувати з тими предметами небезпечними, які в оболонці, тобто з джерелами іонізуючого випромінювання? Ні, цей это, істочник інізуючого випромінювання може знаходитися навіть у вас в гараже. но при этом он будет облучать все вокруг в гараже и вокруг гаража в зависимости от мощности людей, растения, животные, которые будут находиться в этой зоне. Поэтому непосредственный контакт не защищает и не Тільки надо утилізувати їх сосреція санітарними нормами і правилами поведіння з этими істочниками злочинів. Скажіть, будь ласка, валентинувана. Ми часто знаємо, що на сміттєзвалищах можна знайти все, що завгодно, і в тому числі ось такі небезпечні предмети. Вони насправді всі небезпечні, чи може якісь вже дійсно викинуті там оці все інізуючи випромінює, його давно там немає. На що ми маємо звертати увагу на тих же сміттєзвалищах, на тих же барахолках, на яких іноді шукаємо якісь там деталі, чи ще якісь ага. предмети, які необхідні нам, можливо, в побуті. Дехто любить предмети старовини і знову ага. ж таки йдуть на, як ми їх називаємо, барахолки. Ну, во-первых, необходимо, и это доступно, и у нас на кафедре есть приборы, которые измеряют то, что мы с вами говорили. Измерить природный радиационный фон этого же предметов на этой барахолке. Если фон радиационный повышен, значит, там присутствуют обязательно предметы, с ну, то есть есть источники инизирующих излучений, которых надо, которые надо вычислить и сообщить санитарным службам и таким образом каким-то э, изъять и и захоронение должно быть проведено соответствующему. Нельзя просто так. Взять скажем, в гараже в, это... в том уж. Нет, это металлы, как правило, радионуклиды, и они поднимаются просто выше в атмосферу, и в конечном итоге, после того, как их сожгли, опять попадают в атмосферу, и попадают в почву и идет опять повторный процесс заражения. Я разумею, что мы ми... Досить мало про інізуючі випромінювання. Знаємо і про ці небезпечні предмети, які часто іноді навіть і не помічаємо. А дехто їх навіть колекціонує. Шкода, ми будемо вірити, що з таким проєктом, як крок до безпеки, ми будемо все обізнанішими і будемо звертати увагу. Не тільки на значки, які говорять про радіаційну небезпеку, а й в цілому звертати увагу на ті предмети, які нам не незрозумілі, тому що часто на цих предметах таких значків радіаційна небезпека іноді і не буває. Скажіть, будь ласка, можемо ми сказати, що альтернативи тому, щоб стимулювати громадян бути обачними і повідомляти про знаходження джерел інізуючого випромінювання, нема. социальное значение ее громадное, да, потому что, во-первых, идет и пропаганда, идет и обучение населения, то есть ликвидируется элементарная неграмотность в понимании ионизирующих излучений. Я здесь бы хотела еще остановиться на, ну как бы она тоже не открытая, но мы уже вот начали говорить: грунт, растения, животные. Это пищевые цепочки, которые в конечном итоге ведут к человеку. И вот я хочу сказать, что после чернобыльской аварии на чернобыльской появился, ну как, открыли новый вид облучения человека, так называемое, инкорпорированное. Это такой вид облучения, которого не было при больших дозах, и тогда, в общем-то, это даже не рассматривалось. Сейчас это, ну, чуть ли не на первый план выдвигается этот вид облучения. В чем он заключается? Вот эти радионуклиды, которые окружают нас в воздухе, в воде, в почве, в еде, попадают к нам в организм с пищей, водой, дыханием воздуха, а также через кожу. И попадая в организм, организм их не, ну вот, не обладает такой иммунной реакцией, он их не нейтрализует. А вот этот стронций, который аналог кальция, да, он встраивается в кость, и все вот эти остальные радионуклиды вовлекаются в метаболические процессы нашего организма. В мышцах, в костях и что такое радионуклид, который находится внутри и уже встроился в метаболизм, ту же в костную ткань? Он начинает облучать организм изнутри. И вот это вот инкорпорированное облучение сейчас в связи с пищевыми цепочками выходит на первый план. И это должны знать, должно знать население. Обязательно продукцию, которую покупаете, которая поступает в супермаркеты, она должна проходить радиоконтроль. Значит, в аптеках, вот единственное, где это выдерживается хорошо, ни одно лекарство, ни одна трава. Не, не поступит на прилавок, пока на ней не будет написано, что это прошла трава, радиометрический контроль. А вот то, что попадает на прилавки, мясо, молоко, а уж я не говорю про стихийные рынки. Это ну, со всех сторон, и с и санитарной точки зрения, и с радиационной точки зрения, значит, это вот... Какая прихована небезпека, прихована небезпека. Ну і в тому числі я так розумію, що вся ця небезпека, в тому числі, позначається на ДНК людини, і в тому числі на наступне покоління. Можемо ми так говорити. Е Все зависит, все индивидуально, и все зависит от дозы облучения, мощности дозы облучения. Дело в том, что когда были, мы изучали большие дозы излучения, там было все понятно. Такая-то доза вызывает мутации в ДНК. Вот. А после Чернобыля и, и были теории, и мишени, и стокастические теории. А вот после Чернобыля, когда механизм действия радиации был совершенно другой... Здесь получается не действие на ядро и э, нуклеиновые кислоты, а мембранно-тропный эффект. Но, к сожалению, эффект радиобиологический и радиологический оказался не менее значимый, чем при действии больших доз, потому что мембран в организме очень много, и повреждение мембран это влечет за собой, ну, в общем, хаос в организме. Що ж, наша з вами сьогодні була задача донести важливу інформацію нашим глядачам про те, що предмети небезпечні предмети, особливо якщо на них є знак радіаційна небезпека, вони не мають права лежати в землі, не мають права бути у наших гаражах, бути нашим крамом. Вони мають бути у тих місцях, де їх можуть знищити таким чином, щоб вони не впливали на наше життя. Це перше. По друге, коли ми. Купуємо продукти харчування, особливо на ринках. Треба бути уважним чи перевирені ці продукти на радіаційну небезпеку. Я правильно зрозуміла? Правильно. Валентина. Я завдячую вам за ще один урок нашої. Обізнаності радіаційної обізнаності. Ну а нашим глядачам я хочу нагадати, у разі потреби ви можете отримати консультацію щодо радіоактивних джерел та предметів на гарячій лінії проєкту Крок до безпеки за номером, який зараз на ваших екранах. Я завдячую вам, Валентина Івановна, за всю важливу інформацію. Думаю, що ми багато про що ще сьогодні не розповіли. Тому у наступних зустрічах продовжимо говорити і розповідати про те, що Криє небезпеку зовсім поруч з нами. Дякую. Я, я дуже вдячна, що ви мене запросили, тому що популяризувати ці знання потрібно. і на роботах уже много учених є, і є з чим поділитися. Ну, а я вам зичу успіхів у продовженні важливої справи. Дякую, дякую, дякую. Крок до безпеки інформаційна кампанія з радіаційного поводження діє на Дніпропетровщині. Будьте обережними та обачними. Бережіть себе і побачимося.